Степан Кадашник. Ветер войны. Как было много тех героев, чьи неизвестны имена, навеки их взяла с собой в свой край неведомый война. Они сражались беззаветно, патрон последний берегли. Их имена приносят ветром, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя через десятки мирных лет: «Прикрой меня, прикрою Коля!» И вспыхнет вдруг ракет свет. А Коля в этом тихом поле лежит, не встанет никогда. Лишь горький ветер нам порою напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны, но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним, помним это горе, осталась в памяти война. И русское родное поле приносит ветром имена.